смотрите, какой колорит дороги, по которой мы едем, полоса более розовая, встречная, какой-то выцветший фиолетовый цвет. Ждете, когда я проеду? Ну ладно. Молодцы. Воспитанные. Ага, воспитанные. Эти стояли, ждали. Их сбоку обходит другая по барабану.
Газпром нефть, по-моему, нет. Расцветкой похоже на ГПН. Ребята, меня вообще как, слышно в эфире, нет? Тебя хорошо слышно, я не знаю, как меня слышите, слышат. Я слышу тебя отлично. По контейнерам, это, на телеге, сзади есть правое колесо. Вообще-то что-то вручено, что ли. Да я на маленькой машинке, на желтой. Контейнер, проверь свои задние колеса, у тебя проблема с ними.
вот она Бурятия. Республика Бурятия. Здесь негде остановиться. Я. Движение в сторону Улан-Удэ. Рекона справа. Дорогу, что ли, насыпают или что это? Или отработанная порода? Фура пошла на обгон.
выпала камера. Левая отцепилась. Отработанную карту вставляю в сам Солнгерский переходник. Красная карта. Вместо нее ставлю движение. Вторую, тоже розовую. Так, как же мне теперь?
выбираться. Запутаюсь я в них. Точно. Пока с этими картами разберешься, ё-моё, времени уходит уйма. Будем надеяться. Так, у меня красная смелость. Розовая, это вторая розовая. По цвету называю. И осталась одна черная. Так, время 4 часа, значит 8 часов 3,5, наверное, на сильнее. Да, возле за Улан-Удэ меняю карту памяти. На тренд-вижене. О как! Все сложно. В белом картридже розовая первая часть, в черном розовая вторая часть, и третья должна будет оставаться в регистраторе.
первая часть в белом картридже, вторая часть в черном должна быть, и третья часть должна оставаться в самом регистраторе. Thank you.
628. Движение в сторону Улан-Удэ, Иркутска на запад. Позади остались Чита. Это территория Бурятии.
8, средний расход 5,7 литра. Запас хода 580 километров. Съемку веду на три видеорегистратора, фронтальный Rendvision и два боковых. С левой стороны Silver, маленький такой видеорегистратор, без GPS позиционирования. С правой Datacam 6 Max. Ну это сделать видео. Видовое. То есть какая окружающая природа. Потому что на фронтальной попадает только то, что впереди. А много красоты я даже не успеваю